Людмила Чайникова. Ветер. По морям, полям, горам ветер бродит тут и там. Ты откуда, вольный ветер? Где живешь на белом свете? То приветлив, то жесток. Гордый ветер, ветерок. Освежаешь, раздеваешь, проникаешь под платок. Ты ласкаешь, обнимаешь созревающий росток. То пыльцою опыляешь распустившийся цветок. То ты сильный, то ты слабый, переменчивый. Если очень тебе надо, ты изменчивый. То упрямый и ужасный, то тихий и прекрасный. Разгоняешь дым и пепел. Кто ты? Кто ты, вольный ветер? То ты с моря, то ты с гор. Рвешься вихрем на простор. То кружишься в океане, предвещая грозный шторм. Оторвавшись от земли, больно ранишь корабли. Словно кошу налетаешь, свои жертвы распинаешь. То на пару вы с дождем в танце крутитесь вдвоем. Над полями, над лесами, завывая над домами. В дикой пляске ураганом бьешь по окнам барабаном. В стекла ветками стучишь, иногда совсем молчишь. А потом опять взлетаешь, тучи с визгом разгоняешь. В гости солнце приглашаешь и уставший отдыхаешь. Ветер, ветер, где твой дом, не стихающий циклон? Ты с какой стихией дружишь и кому так верно служишь?